Неужели это... какая встреча. А ты кто? Знаешь, я обычно не прошу, но можно мне твой автограф? Я уже очень долго за тобой слежу. Я воин дракона. Да, я уже наслышан. Ну и что ты сделаешь, здоровяк? Плюхнешься на меня? Всякий считает, что он первый победит меня. Но пока это никому не удалось. Значит, его имя... Я смерть. Наконец-то, достойный соперник. Наше сражение станет легендарным. Не ори. Знаешь, я не любитель кошек. Не дотягиваешь ты до легенды, котик. Так будет даже веселее.